Немного осталось из тех, кто в боях прошли до Берлина полсвета. В мороз и в пургу, через горе и страх. Пусть вспомнят живые про это. Так было. Внезапно настала война. Пришли небывалые беды. И все, что могла, отдавала страна для фронта, для славной победы. И каждую пять нашей русской земли омыли мы кровью и потом. Но правду враги здесь сломить не смогли, не справились с гордым народом. Все дальше и дальше, на запад вперед, идут и идут батальоны. Нас Родина наша к победе зовет, огонь, не жалея патроны. Ну вот и Рейхстаг, день фашистский померк, и фрицы кричат: «Рус, сдаемся!» Мы эту войну будем помнить вовек, клянемся, клянемся, клянемся. Нельзя про такое забыть никогда. Что может быть лучше на свете, чем чистое небо, в огнях города и наши прекрасные дети? Солдат, вспоминая свой путь до конца, заплачет скупыми слезами. А павшие живы, все в наших сердцах, безмолвно стоят рядом с нами.